ВДИ воды 47 48 мусорные тут был хороший глубоченный сигнал я уже обрадовался думаю что-то интересное старое ты -динь. вот там он классный сигнал я уже находку выкопал ну, и по привычке сделал вокруг 3-4 там когда 5 кругов делаю Three, two, Добрый день, друзья! Приветствую всех на своем канале о пошуках Пригод. Копаю я сегодня на вот таком вот чудесном поле. Тут стояли домики. Походим, посмотрим. Там внизу речечка текла позже, туда пойдем. Походим, посмотрим. Будут интересные сигналы, находки, как всегда, буду вам показывать. Копаю я, как всегда, с ног Тоскор-3. Незаменимый мой помощник и, на мой взгляд, очень хороший прибор. Хожу уже где-то минут 40. Сигналы были разные, но в основном мусорное все. Тут попался довольно-таки неплохой сигнал. Я его копнул. И смотрите, есть первая на сегодня монетка. Я посмотрел. По-моему, это 2 копейки. 1931 года. Ценности особо она никакой не представляет. Но первая находка есть. И это уже хорошо, друзья. Копаем дальше будут сигналы, обязательно включусь и обязательно вам все покажу. Ребят, ну так и дальше я хожу тут. Где-то там мы с вами копнули двушку. Были еще там алюминиевые сигналы. Я их вам не показывал. Тут прошел на метров 50-60. Был довольно-таки неплохой сигнал. Выпала нам в этот раз с вами вот такая вот пуговица. Тут даже часть какого-то узора видна ушка целая. Ну, такая находка. Довольно-таки интересная. Во всяком случае, лучше, чем пенициллиновые пробки, друзья. Копаем дальше. Надеюсь, еще интересные сигналы будут. Найду хорошие, обязательно постараемся копнуть онлайн. Может повезет, попадется что-то интересное. Ну, будет шмурдяк, значит будет шмурдяк. Это реалии копа. Копаем дальше, ребят. Ребят, копаем дальше. Тут вот бугорок, может, домик стоял. По нему я решил туда-сюда побегать. Хороших сигналов не было. В основном сплошной мусор. Ну, тут где-то, по-моему, ВДИ-45. Довольно-таки глубокий сигнал. Попалась нам с вами вот такая вот гильза. Какие-то тут есть на ней надписи. Я в этой теме не силен. SL-42. Ну, не знаю современная война без понятия. Может, кто знает, напишите в комментариях. Я все комментарии читаю, всем стараюсь ответить. Очень приятно, когда на канале есть живое общение с подписчиками. Ну что ж, друзья, ходим дальше. Надеюсь, кроме гильз будет еще что-то интересное. Ребят, копаю дальше. Бегала тут по бугорку. Сейчас поднимаюсь на этот бугорок. <къех> Попался очень хороший сигнал. Перед этим был по ВДИ примерно такой же. Выкопал какую-то часть от какой-то кухонной утвари алюминиевой времен совка. Давайте этот попробуем копнуть. Если что-то хорошее, значит в видео увидите. Если будет какой-то шмурдяк, значит этот фрагмент в видео не войдет. Воды 47-48. Довольно-таки неплохой сигнал, но же говорю, что тут не угадаешь. Лучше всего покажет лопата. Воды не поменялся. Давайте посмотрим, поищем пином. Где наш сигнал? Где наш сигнал? Куда делся наш сигнал? Секундочку, друзья. Это здесь сигнал. где-то здесь, друзья. Вот, да, друзья, есть монета. Это, по-моему, царский белончик. Затертый, конечно, при жизни залюбленный. Но по размеру, вот он, орел виднеется. И по размеру похоже на 20 копеек формата Николая II. 1880, а точнее я год не вижу. Ну что ж, друзья, радует, конечно, такая находка. Белончик это приятно. Плохо, конечно, что но выбирать не приходится. Копаем дальше, друзья. Ребят, копаем дальше. Ходили мы с вами в той стороне. Сейчас я решил пройтись. Вот тут вот в низине была речка. Ну, сигналов таких прям достойных не было. Вот копнул один. Вывалилась находка, которую я тут никогда не ожидал найти. Но ну, в принципе что тут странного? Да? Все равно где-то рядом село жили люди. Пятачок 1985 года. Такая монета в патине. Ну, не предел мечтаний, но лучше, чем пенициллиновые пробки и всякий шмурдяк. Копаем дальше, друзья. Надеюсь, будет что-то еще интересное. Обязательно включусь, обязательно вам покажу. А вы можете поставить лайк. Вот, так, вот такой вот. Подписаться на канал, поделиться этим видео. Это мотивирует делать для вас новые ролики. Встретимся на следующем сигнале. Ребят, копаем дальше. Поднимаюсь на такой бугорок. Сигналы есть, но мусорные. Тут был Хороший глубоченный сигнал. Я уже обрадовался. Думаю, что-то интересное, старое. Тыдынь! 10 копеек Украина. Вот такая вот монета. С вот такой вот глубины. 2000, по-моему, девятого года. Наверное, тракторист потерял. А потом она перепахалась. Но длина очень хорошо. Такой вот пейзаж классный. Вот такие находки. Копаем, друзья, дальше. Время еще есть. Будем надеяться, что-то мы еще копнем с вами интересное. Ну а там будет как будет. Копаем, друзья. И не унываем. Друзья, снова включился. Тут так и хожу я змейкой. Туда-сюда, туда-сюда. Поле слишком большое, чтобы ходить сплошную. Думаю, змейкой буду ходить, может за что-то зацеплюсь. Был вот там он классный сигнал. Я уже находку выкопал. Ну и по привычке сделал вокруг 3-4, там когда 5 кругов делаю. В надежде, что находка там не одна. Но в этот раз нам не повезло. Но находка довольно-таки классная. Давайте подойдем, посмотрим. Было сигнала 2, было глубоко. Вот смотрите, лежит монета и лежит какая-то гильза. Или остаток гильзы. А монетка, друзья, очень-очень интересная пол копейки 1928 года. По-моему, если мне не изменяет память, монетка очень нечастая. Такая вот довольно-таки бодрый сохран. Песчаный. Классная такая находка нам с вами попалась. Ну, сегодняшний коп уже радует. Есть и затертый белончик, но тем не менее он есть. Да и так находки попадаются. Будем ходить, друзья, дальше. Будут сигналы. Обязательно буду вам включаться, обязательно буду показывать. Снова включился, думал, очередная проволока, которых я тут уже выкопал, наверное, больше, блин, 20-30-40 штук. Не читал, в общем, очень. Тоже сигнал такой, как проволока, но в этот раз, друзья, нам с вами улыбнулась удача. С одной стороны, можно так сказать. Смотрите. Какой-то обломок царского серебра. Стоит. 84 проба. Но к сожалению вещь сломана. Что это было? То ли крестик, то ли еще что-то. Ну, я уже, я уже, увы, не скажу. Ну, как бы серебро приятно, но жаль, что вещь сломана. Хотя, опять-таки, смотря с чем сравнивать. Если сравнивать с алюминиевыми пробками, то это гораздо лучше. Копаем, друзья, дальше не унываем. Время еще есть. Друзья, включился. Поднялся чуть ветерок, может будет мешать. Ну, нашел довольно-таки интересный сигнал. Давайте попробуем копнуть его с вами вместе. ВДИ немножко прыгает То 34, то 45 Но тем не менее Давайте, а вдруг что-то Дуже цикавый А может шмурдяк В любом случае покажу, вырезать не буду 34 ВДИ не поменялся Выкопали, давайте возьмем пин поищем, где где-то здесь, где-то здесь, друзья, вот, нашел. Какой-то оплавок, друзья. А скорее всего, это всего это поясок от мины. Да, вот полосочки. Ну, к сожалению. Фотка неинтересная, но звенит очень классно. Ну ничего, друзья, не расстраиваемся, копаем дальше. Надеюсь, будет что-то еще интересное. Обязательно включусь и вам все покажу. Ребят, есть сигнал. Я иду потихоньку к машине. Время, отведенное на коп. Как и все хорошее потихоньку заканчивается. Вот смотрите, есть такой сигнал. ВДИ-38. Давайте попробуем копнуть, посмотреть. Если что-то хорошее покажу. Если будет какая-то ерунда, значит, вырежу. Потому что я вам сегодня уже показывал. Выкопали. Где-то выкопали, давайте. Возьмем пин, поищем пином. Где наш сигнал? А, друзья, смотрите, есть монета. Видите? Вот она. Есть монета. Давайте посмотрим. Друзья, попался нам советский пятачок. 1949 года. Ну, не знаю, редкий, не редкий, но находка приятная. Большая монета и для выбитого поля очень даже классно. Копаем, друзья, дальше. Будут сигналы, еще включусь, обязательно покажу. А нет, тогда уже встретимся возле машины на подведении итогов сегодняшнего копа. Друзья, иду к машине. Хороший сигнал, копнул. Смотрите, выпал нам наперсток. Медный, но совершенно-совершенно целенький. Приятная находка. Жаль, конечно, не серебряный. Но тем не менее, в целом состоянии они очень-очень редко попадаются. Вот такая вот, друзья, штука. Копаем дальше. Будут сигналы. Обязательно еще включусь. Друзья, я уже возле машины. Больше сигналов интересных не было они были, но находки были все шмурдяковые. Не стал я вам их показывать. Подошел к машине, разложил наши сегодняшние находки. Я их вам показывал. Вот они сегодняшние наши находки. Очень порадовали пол, пол копейки 1928 года. Белончик царский, жаль, затертый. Пятачок. Вот царское серебро. Жаль, сломанное. Но тем не менее, находки есть это приятно ходили мы с вами не зря я думаю мы еще не один раз с вами встретимся на копе находки еще будут а вы друзья подписывайтесь делитесь с друзьями поддержите канал хочу пожелать вам на сегодня хорошего дня до скорых встреч друзья и встретимся на канале у пошуках пригод а вот же пригоды будут тревать